Стать автором своего радиошоу, эфир вместо уроков напоминает сценарий какого-то фильма. Но это все реальность. Уфимская средняя школа номер 27 не только известна тем, что в ней изучаются углубленные отдельные предметы, но в ней есть свое школьное радио. Появилось оно примерно 2 года назад. Инициаторами стали сами школьники. Убедили преподавательский состав, что это не просто каприз или их прихоть. Школьное радио – это и реальная необходимость времени. Школьный ансамбль «Музыкальная капель» под руководством Андреевой Лады Ивановны заняла 2-е место в районном конкурсе «Славьте мое отечество». Какие же вы молодцы, ребята! Вот некоторые, например, думают, что петь – это дело простое. Главное, рот в хоре пошире открывать, а сосед за тебя все споет. С вами были Ирина и Саша. Всегда со свежими новостями. 2 раза в неделю по понедельникам и по пятницам ребята выходят в эфир ровно на 5 минут. За это время они должны рассказать все самые важные мировые новости и познакомить слушателей со внутренними школьными достижениями. Как стать радиоведущим в школе 27? Нужно пройти кастинг, прийти, рассказать о себе, потом тебя утвердят, и ты уже придешь на эфир. Почему ты решил стать радиоведущим? Мне было очень интересно, каково это быть на радио и на телевидении. Это безумно круто, интересно. Вот. И поэтому я решила попробовать. Уже все учителя знают, что в первые и последние дни учебы ровно в 9:20 урок прерывается и врываются они, голоса утреннего шоу. Кстати, у Карины и у Саши есть незримые руководители. Это Даша. Даш, как ты готовишься к шоу? Мы сначала пишем сценарий, собственно, весь текст радиоэфира. Этим занимаются разные люди, в зависимости от того, кто может, а кто нет. Мы ищем новости, сначала их потом утверждаем. Каково в 8 классе быть руководителем целого радио? На самом деле это очень тяжело. Я с этим проектом занималась 2 года, решила, что пора бы что-то менять в школе, так как школьные будни, ну правда, уже наскучили, а мне хотелось чего-нибудь интересного, живого, и школа прям как будто задышала снова, когда я создала радио. Дашу, кстати, мы могли неоднократно наблюдать в эфире «Горы новостей» в качестве корреспондента. Сейчас она трудится на невидимых полях. Даша ведет нашу группу ВКонтакте, ежедневные посты и сюжеты наших корреспондентов – это ее рук дело. Настоящий медийщик должен успевать все. Они вещают по всей школе, заряжают бодростью и знакомят с новостями. Школа – это не только учеба. Главное понимать, что интересно рядом. Матвей Тройной, Никита Никитин. Специально для «Горы новостей».